Я есть свет, друзья. Я не тьма. Вы понимаете? Я его сын. Я не найден где-то в капусте. Я рожден от его духа, прямо от его сердца. Я не случайность. Я не желание мужчины и женщины. Я пришел от Бога. Иоанн говорит, что мы родились от Бога, не от желания мужчины, не от желания женщины. Мы от Бога родились. Вы понимаете? Если Бог использовал маму и папу, слава Господу. Но истина заключается, я Богом рожден для Бога. И это должно стать основанием и стержнем. И это правильно. Когда я отождествляюсь с этим, тогда жизнь Божьего Сына, Божьего наследника начинает течь во мне. Мне легко принимать обетование Господа. Я легко узнаю Его голос, когда я отождествляюсь с тем, что Он сказал обо мне. Он не отчим, Он папа мой. Он не полицейский, Он отец добрый. Вы понимаете? Я рожден, потому что Он вообще не мыслил вечности без меня. Подумайте, если ты сегодня являешься Сыном Божьим, это значит, Бог не мыслил вечности. Для Него вечность была скучна без тебя. Насколько Он сильно любит, Он сотворил тебя, ты нравишься Ему, Он полюбил тебя, Он отдал Сына Своего за тебя. Если ты думаешь, что ты родился в 68 году, 72 году, то это твой год рождения. Земной, да, но духовный, друзья, духовный я родился тогда-то, тогда-то. Послушайте меня очень внимательно. Я понимаю, что это производит революцию в разуме, когда я начинаю говорить об этом. Но послушайте, что я вижу в Библии. Я был всегда в Боге. Я вечен, как сам Бог. Потому что, когда не было еще пылинки вселенной, был Бог. Он всегда был. А я был в Его мечтах. Я Его мечта. Он мечтал мною. И Его мечта осуществилась 6 апреля 68 года. В 2 часа ночи. В 2 часа ночи. Я родился. Я этого не помню. Об этом мне мама говорила. Аллилуйя. Но я мечта Бога. Вы понимаете? Сегодня я думаю, что я мечта Бога, что я вообще-то пришел с неба. Вы понимаете, это очень важный вопрос. С чем ты себя отождествляешь? Есть ли это в Библии? Ефесянам 1 глава, 4 стих. Бог предназначил нас во Христе от начала мира, чтобы нам быть в Его Сыне первородном. Вы понимаете? Он от создания... Нет, там очень классно написано. Так как Он, Бог, избрал нас в Нем, во Христе Иисусе, когда? Когда Он избрал? Многие думают, что Бог избрал их, когда они покаялись. Друзья, это неправда. Библия говорит, что если вы сегодня во Христе, то Бог от начала знал, от сотворения мира, Он знал, и Он предизбрал вас. Вы понимаете? Он знал вас. Мне нравится, когда Бог говорит пророку Иеремии, закрой рот. Когда он начал говорить, помните, говорит, я самый малый, я молодой. Он говорит, рот закрой. Там буквально в английском так и замолчи. Потому что прежде, чем ты родился, я тебя знал. Как вам это? Прежде, чем ты появился, прежде, чем ты, как зародыш, в утробе матери появился, я уже тебя знал. Это касается не только Иеремии, друзья. Вы понимаете это или нет? Вы всегда были. Бог мечтал о вас. И Писание говорит, Он избрал нас в Нем прежде существующего мира,
чтобы мы были святы, Он избрал нас быть святыми и непорочными. Это вообще просто гарантия. Он верит, что мы сохраним святость и непорочность. Аллилуйя! Вы слышите? Перед Ним в любви, предопределив усыновить нас, Он определил, это Его решение усыновить нас во Христе Иисусе, через Иисуса Христа по благоволению воли Своей. Вы понимаете? Это Он все. Это Он все от начала. Вот почему притчи 29 глава или 30 глава, 29 глава, 30, 26 стих написано «Судьба человека от Господа». Судьба человека от Господа. Вы понимаете? Поэтому ты вечен, как сам Бог. Ты мечта Бога, которая осуществилась в день твоего рождения. Здесь. Вот почему мы, знаете, радуемся дню рождения. Друзья, вы должны правильно посмотреть, потому что некоторые не радуются дню рождения. Говорят, о, день рождения, я стал старее. Кто вам сказал? Вы стали мудрее. Старых в Боге нет. Есть мудрые и зрелые. Аллилуйя. С каждым годом я становлюсь мудрее и зрелей. Потому что тот, кто соединяется с Господом, его жизнь обновляется со дня на день. Вы понимаете? Я становлюсь моложе внутри. Мудрее и зрелей. Я не знаю, как вы, но Библия говорит обо мне так, что в старости я буду плодовитым и сочным, а не сухим и скрюченным, ворчливым дедом, вечно недовольным. Потому что все думают, если ты старый, то ты обязательно ворчун, недовольный, вообще скряга такой, ген-ген-ген-ген-ген. Вы понимаете? Писание говорит, ты цветущий, ты как пальма на Ливане. Аллилуйя. Понимаешь? Вопрос, с чем ты себя отождествляешь? С чем ты себя, с кем ты соединяешься? Со Словом Божьим? Или то, как думает этот мир? Люди говорят, старость не радость. Писание по-другому говорит об этом. Писание по-другому говорит. Приходит насыщение жизнью. Приходит насыщение жизнью. Человек становится просто насыщенным. Вау, богатым жизнью. Богатым мудростью, опытом. Вы понимаете? Все только начинается. Взгляд мира и взгляд Бога. Чьим словам поверите вы? То и будет происходить в вашем теле. То и будет происходить в вашей жизни. С кем ты отождествляешься? Аллилуйя. Вот почему мы празднуем дни рождения. Вот почему мы радуемся. Некоторые говорят, не, мы не радуемся. Есть такие. Ну, не у нас, говорю, есть другие религии. Зачем? Мы не радуемся. Но Бог радуется этому. Галатам 4 глава, он четко говорит, что когда пришла полнота времени, мне нравится полнота времени, то есть ни раньше, ни позже, именно вовремя, родился Иисус Христос. Вы понимаете? Когда пришла полнота времени, родился я. Ни раньше, ни позже. Я родился вовремя, тогда, когда я должен родиться. В то время, в том городе, в той стране, тогда, когда я должен родиться. Вы понимаете? Все вовремя. Полнота пришла. Дьявол не хочет, чтобы люди рождались. Вот почему он не хочет от того, чтобы, дети рождались. Он делает все, чтобы дети не рождались. Потому что Богу нравятся дни рождения. Вы понимаете или нет это? А дьяволу не нравится, идет война, он просто хочет убить детей в утробе матери через разную информацию, просто через разные обстоятельства, чтобы люди сделали аборт, отказались просто от детей. Бог дает детей. Это Божий дар, это благословение.
И если ты не соединяешься с этим, а с духом этого мира, что это обуза, это проблема, это то, другое, третье, четвертое, пятое, что ты будешь переживать в своей жизни? Обузу, депрессия, нехватка денег и так далее, жизни нету, просто куда и так далее и тому подобное. Вы понимаете это или нет? И дьявол говорит, убей его, избавься от него, и тебе будет жить хорошо, потому что это эгоизм. Это суть дьявола, эгоизм, думай о себе. И люди просто живут так, как дьявол им диктует. Уникальный псалом 138. Я советую, друзья, молиться этими словами. Просто молитесь этими словами для того, чтобы действительно вы поняли свое тождество в Боге. Молитесь просто этими псалмами. Я частенько молюсь этим. И я утверждаюсь снова и снова в этом. Потрясающие места Писания. Молитесь о том, чтобы знать, кто вы. Чтобы было это отождествление, как Бог думает о вас. Потрясающие места Писания. Золотые слова. 13-16 стих. Давид говорит Богу: «Ибо Ты устроил внутренности мои и соткал». И вот что удивительно, в оригинале слово «соткал» соответствует еврейскому слову, когда женщина вручную вяжет спицами. То есть ручная работа. Ты совершенная ручная работа Бога. Понимаешь? Ты сделан самим Богом. Тебя не на конвейере сделали с отметкой ОТК или знаком качества. Бог персонально занимался тем, чтобы связать твои внутренности. Мне просто, я в восторге. Я в восторге. Вот почему Давид, когда он понимал это все, ему было открыто, он говорит: «Ты связал меня в чреве матери моей». Я могу представлять, как день за днем он вяжет, этот плод увеличивается. Да? Мы смотрим сегодня, да, там 6 недель столько-то, 7 недель столько-то, там 8 недель столько-то. Да? Друзья, Бог продолжает вязать. Вы понимаете? Бог вяжет. Нам, конечно, трудно это представить. Ну как? Мы представляем сразу физически бабушка или дедушка какой-то там. И он там вяжет. Друзья, Бог всемогущий, Он знает, как это делает. Аминь. Но я хочу знать, что вы ручная работа Бога. Сделанная с любовью. Самое дорогостоящее на сегодняшний момент, то есть то, что оценивается даже в естественном мире, то, что сделана ручная работа. Вы понимаете? Друзья, вы поняли, да? У Бога нет конвейера. Вы ручная работа Бога. И Давид говорит: мне просто крышу сносит. Ну, он так и говорит: славлю тебя. Ну, это восторг, вы понимаете? После того, что он узнал, что он просто связан вручную, он не мог просто сидеть спокойно. И он говорит: славлю тебя. Я дивно. Вы слышите, как вы сотворены? Вы дивно устроены, дивно сотворены, дивны дела твои, и душа моя вполне сознает это. Не сокрыты были от тебя кости мои, когда я созидаем был в тайне, образуем был во глубине утробы. Мне нравится, что от дня зачатия до дня нашего выхода в этот мир Бог внимательно смотрел за каждым процессом. За каждым процессом. Вы понимаете? Неужели вы вышли из утробы матери, и Бог забыл о вас? Некоторые думают: да все, у меня такая жизнь, Бог, где ты там вообще? Ты забыл. Друзья, Он по-прежнему,
Он не бросил нас. Он не бросил ни одного человека. Вот почему человеческая жизнь важнее всего, друзья. Важнее политики, Крыма, Европы, человеческая жизнь. Иисус умирал за это. Шестнадцатый стих. «Зародыш мой видели очи твои. В твоей книге записаны все дни для меня назначены, когда ни одного из них еще не было». Потрясающие места писаны. Потрясающие места. Это говорит о чем? Я вечен, как сам Бог. Вся моя судьба была прописана уже. Вы понимаете? Все дни жизни моей были прописаны. Вопрос, если я хочу, чтобы этот день моей жизни соответствовал тому дню, который был прописан на небесах от вечности, все, что мне нужно, друзья, отождествиться с Богом. Вы понимаете? Проблемы у нас происходят, и мы выпадаем из этих дней, когда мы соединяемся или отождествляемся не с Ним.